Что легко быть взрослым человеком. Не знаю. Ну, а вообще, тебе, батьки, что-то рассказывают про взрослое жизнь? Нет, я почему, не знаю, чем мама занимается? А папа строит. Он строит дома. Он строит дома всем. Всем. Отели. Дома. Они. Дома они ухаживают за собаками, ну уличными. Они, как, когда собаки голодные, а я прохожу и смотрю на них, я говорю бабушке или дедушке, давайте их покормим. Они кормят потом. Все милые собаки очень хочется я Помогаю, моим помогаю я насыпать в кастрюлю. Перемешивать их. все. Потому что для рождения нужно много, нужно много прицеваться. Доктор, медицинские, пожарные, которые делают скульптуры, которые художники. Мой папа на работе. Мама, мама была на работе, но она сама ушла с работы. Не ей там рисовать. Я папа покушает, мы, я потом с ним занимаюсь и, и учу стихи. Папа работает машинистом поезда, а мама работает бухгалтером. Водит Мышь не Почему? Потому что доросли до до дорослым надо идти на работу и много учиться. А ты доросла же, людина? Да? Не очень. <гум> У меня мама не працует, папа працует лифтом. Делает цвет лифтов. Ну, когда я в Москву еду, он один раз меня брал. И с моим братиком. Я катал нас на лифтов. И делал лифты. Мама работает в милиции. Моя. Ловит бандитов. А кем папа работает? В армии что А ты знаешь, кем работают твои батьки? Нет. Взагалі. Они ничем не плачут. Папа деньгами своими работает. А мама на работе. Работа ее – это школа. Не знаю. По-моему она работает учеником. хочу полицейским. Надо ловить злодеев. наручниками. наручников. чтобы арестовать. ты делаешь что-то по дому? да. что? потом я делаю рисую солнце, небо, тучи, дождь. мои родители работают на заводе папа сидит за компьютером, а мама работает возле папы. Она проверяет, как там уголь едет. И там проволоку. Уголь черный, а мама смотрит за другим уголем, за черно-белым. Мама, мама, пишет тоже, пишет документы на в заводе, потому что много работы за детками следить, если в садике работать воспитательница, а если в школе работать, то очень надо много времени чтобы чтоб писать деткам взрослым. Папа в МТС продает Чехолы, планшеты, телефоны, а мама медсестра продает, лечит людей. Что мама делала уколы, потому что она всех лечит, потому что она, потому что медсестра очень делает больно уколы дурочек, потому что я ем. Скажу, когда просыпаюсь, работают... А мама моя продает компьютеры, а папа продает еду. Видишь, как мама работает, и как мама тихо сидит, потому что там задают вопросы, все остальные слушают. Учительница у них. Это едешь вперед-вперед, два раза поехал и поворачиваешь. Налево, работает, дает деньги, дает, чтобы купить зарплату и поехать на море. Скажи, пожалуйста, как ты гадаешь, что трудно быть дорослою человеком? Ні. Почему? Да. Ты разное имя и, и разное Куртки и пьет. Вот папа не работает, получает бесплатные деньги. Вот мама больница. Кровь вырабатывает. Не помню. Видел холодильники с кровью. Я видел микроскоп. И свою кровь. Потому что, ну, там какая-то была стекла. Ее положили и сделали и, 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 и укол в